Документалістів з Києва минає третій тиждень нашого перебування на сході України у зоні проведення АТО. Туди, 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 туди. Іди, йди, у нашому арсеналі понад 20 годин відзнати матеріалу. Продажа какая-то ізмінна. Російська федерація не захищає. Ситуація у регіоні щодня змінюється. Змінюється і настрої людей. Перспективи размоти. Я сама не знаю, хто я зараз. Я за Україну про повернення додому не говоримо. Вирішуємо залишитися до закінчення війни. Усе, що фіксуватимуть наші камери, ми оперативно і неупереджено передаватимемо вам. Дивіться, про служити безприділ надає тут вже. Слухайте. в Росії ми не хочемо, Ми хочемо залишатися в Україні. Аналізуйте. Люди поїжджали просто із-за того, що їх там как-то прислідувати. Тобто, в націоналістичних таких-то Ми їдемо на схід Донецької області у місто Торес. Їдемо таксі. Рейсові автобуси скасовано і, чесно кажучи, таксі пересуватися безпечніше. Водії мають свої домовленості і на блокпостах ДНР їх менше перевіряють, а часом навіть і не зупиняють. З нашими недонецькими паспортами це можливість уникнути контакту з терористами. Дорогою говоримо про наболіле. Ви самі одкуда? З Донецька. Я одній мислі прихожу. <проспорт> Когда все произошло в Киеве, многие, востор... многие люди с Востока очень были недовольны. Хотя люди даже из Донецка были там же на Майдане. Были люди из Донецка на Майдане. А началось все с того, потому что какой-то умный человек с той власти, которая сейчас там, издал, извините за выражение, дебильный закон, убрать русский язык. Поставить чисто украинский, украинский, украинскую мову. Я не понимаю, для чего это было делать. Если вы стали у власти, нужно было э, как-то поднимать страну, объединять опять народ, а не разделять их. Многие люди с Донецкой области, скажу так, с Донецкой, с Луганской, считают что в Киеве просто-напросто произошел военный переворот. Люди, мне очень жалко людей, которые погибли на Майдане. Просто, вот как людей жалко. Они их использовали, так же как многих используют здесь. Приехал неделю назад. Кто такой? Я не знаю. Говорил, что поставили его с Донецка сюда. Какие задачи должен был выполнять? Должен был собрать армию. Для чого? Для того, щоб протистояти армії. Какой армії? Украинской. Пушечне м'ясо. Це просто пушечне м'ясо. І так, Донецька народна републіка. Ура! Ура! Були залишені великі людські ресурси, кошти і сплановані акції це були. Це не просто так виникло спонтанно, стихійно. Выходя на Майдан, кричали, мы с вами, мы за вас, вы стойте здесь. Призывали брать оружие, ну и что не сделали? Экономика рухнула, страна развалилась, тупо Украина развалилась, Крым с Россией. И то, что они кричат, выберите меня, я вам верну Крым. Да ну, люди добрые, ну будьте же реалистичнее, вы же понимаете, что все, Крым потерян, Крым это Россия, все так же происходит сейчас и здесь. Кричат, что здесь террористы, здесь сепаратисты. Все эти люди, возможно, кто-то там террорист, кто-то сепаратист. Но многие здесь с Донбасса, также выходят на эти блокпосты, также против того, чтобы сюда приезжал тот же правый сектор, даже нацгвардия. Зачем? Нам не нужна война. Мы хотим жить в мире. Тремя почетными выстрелами поставить точку в начавшейся войне. приготовится! Дорозі у місто Торес. Ми не бачимо жодного блокпосту ні українського, ні ДНР. У деяких місцях на узбіччях валяються шини і розірвані мішки з піском. Мабуть, раніше там були блокпости, але чому їх немає зараз? Можливо, був бій. Чим ближчими до кордону, тим відчутніша напруга. Скільки їдемо, жодної зустрічної машини. Та й в нашому напрямку нікого. Жодної живої душі. Поверить и ваш, что в этих местах мешкают десятки тысяч людей, Наче Чернобыльская зона у первые годы. Если хотели демократии, люди добрые, то да Януковичу оставалось буквально там полгода. И поверьте, я уверен на все сто процентов, он бы не попал на, на, на еще один срок, потому что люди с Востоком многие. Уже не хотели его, они бы не выбрали его. Зато это было бы правомерно, э -э демократично. <Medicaid> Ющенко пришел когда власти. Стало лучше жить? Нет. Ну так его ж не свергали, а дождались, пока до, придут ослед... следующие президентские выборы. И переизбрали. Хотя все прекрасно понимают, что большая часть Юго-Востока, они же голосовали против Ющенко. Но никто же не устраивал военных переворотов, там, демонстраций. Донецкая народная республика! Ура! Мы заезжаем у Торес. Назва места пофарбована у триколор. Сьогодні субота, а на вулицях немає людей. Ми виходимо у центрі біля автовокзалу. Тут три таксисти і одна машина без номерів. Ідемо в парк. За нами троє чоловіків і одна жінка. Причому звідки вони взялися сказати важко таке відчуття, що на нас чекали. Вже півгодини ми сидимо на лавочці наші наглядачі навпроти. Ми все ж ризикуємо і дістаємо камеру. Починаємо знімати. Місцеві одразу підтягуються до нас. Кажемо, що ми документалісти і пропонуємо записати інтерв'ю. Один погоджується раз, два, три, чотири. Але обличчя просить не знімати. Інформація була на позавчорашній день, що повинна бути по городу зачистка. Залетіли люди в чорному, з автоматами. Давай стріляти. Положили всех на пол, застрелили одного человека, одного ранили. Сразу там, там чье оружие, там такое. У вас было оружие, да? Оружие у всех, самообороны. Это происходило всего ну, в пределах минут пяти, очень быстро. Как они быстро забежали, так они быстро и скрылись. Общались они на русском языке на черных масках, на балаклавах у них были знаки отличительные. Моя версия, моя версия, это идет на запугивание, так, чтобы убрать активистов главных, и чтобы все остальные разбежались по норам. Но этого не будет. Как мы стояли, мы будем стоять до конца. Нам терять нечего. Это же вы там, эти в Сначала были мирные демонстрации без оружия. Но когда начали э, расстреливать людей, вспарывать э, животы беременным, убивать маленьких детей, просто маленьких детей. Не, ну это таких... И... бред. пожалуйста, в Славянск, в Славянск. Вы увидите это в свою очереди. Где? В Славянске. Я приеду в Славянск. Куда конкретно? Где мне увидеть споры они живут В даному вже не віді. Це давно вже було. Думка громадська ґрунтується, по-перше, на інформації. Інформація береться, в першу чергу із російськомовного телебачення. Українське телебачення брехливе. Ну, в лапках. Все. То, що брехливе, не варто дивитися. Росія каже правду. Похищеннями і убийствами всіх хто посміє сказати хоча б слово проти нинішнього режима. Ми зараз знаходимося в одному з готелів. Фактично з самого ранку крутяться такі ролики. Людину переконати в тому, що там десь неправда, там брехня дуже важко. Далі хворони. Говоріть фактор, які будуть. Спочатку теж зібрались. Люди, которые были против той власти, начали захватывать там, здания, чтобы убрать ту же киевскую власть. Начало усугубляться. Как власть януковича сразу не слышала людей, так же и эта власть. Она только добралась до власти, да и, ну, все же это прекрасно поймают и видели. Им до страны было немножко наплевать, они начали сразу делить портфели. За что вы за Мы за Донецкую Народную Республику. Как отдельную? Отдельную республику. Ни в составе, ни России, ни Украины, а Донецкая Народная Республика. Люди, которые э, не могут дать ответа на то, какой вектор они видят в дальнейшем, требуют просто старый мир до основания разрушить. Я думаю, что они просто долго не продержатся у власти. Скорее всего, если ДНР не сможет существовать самостоятельно, а на это наиболее великие шансы, то есть мы будем либо под крылом России, либо по-прежнему под крылом Украины, всегда приходят ставленники того, кто сильнее. Мы не хотели выходить из состава Украины. Просто уже этот беспредел надоел. Организовалась какая-то организация здесь, которая начала под себя убрать власть в свои руки. Что вы не хотите нас слышать? Хорошо, мы будем поступать своему. яких прислали. О. І вони знаходять собі за гроші, за... зомбірують людей, які назвали сепаратісти, що вони хочуть одірвати кусок. Ну Це одірвати це що? Це що буде держава. Снежа, снежа, осторожно. Це кримінал присланий до нас. А чим ти мені в лицо знімає? Братва вернется к власти. Сейчас идет мобилизация в этих областях. То есть те, кто против украинских властей не хотят жить с, ну, с теми позициями, как они живут. Как показывали, убирали вот эти памятники Ленина. Многие люди ну, просто смеются, девчонки. Ну Ленин-то при чем? Зачем чего трогать его памятник? Ну оставьте эти, этот, эти памятники Ленину, там 9 мая, там дедушкам, бабушкам, которые они в 1941-м воевали. Зачем это трогать? Это вот действительно, это ну, как для меня это фашистские намерения. Это фашизм всего народа Донецкой области? Да. Это кто-то один решил, а все остальные... Нет, нет. Опять же, по референдуму, по 11 мая, который прошел, по референдуму у нас явка была 97%. процентов Приходили даже бабушки старенькие, еле шли. Еле шли, но они приходили. Донецька народна республіка. Тобто ви бачите, на свої очі б йому показали, що пряме порушення. Декий був референдум. Ми ходили по домам, підписували. За день раніше до референдуму. Формулювання було нечітке за Донецька Народна Республіка в складі Росії, чи не в склад, чи в складі України там не було. Тобто, що таке Донецька Народна Республіка, ніхто чітко тоді не визначився. Просто хто за ДНР. Ну, Ясна річ, всі патріоти місцеві, переважна більшість, голосувала за ДНР, вбачаючи в ній там останню таку, рятівну таку якусь. Е Млощину, щоб врятуватися, щоб врятувати добробут, врятувати спокій, але спокою, на жаль, поки що немає. Російської федерації Російська Федерація інтереси не Я защищають. Нам пояснили, що просто. Не отделение, что мы будем в составе. Поэтому мы ходили. Что мы не, ну как, что мы не хотели выходить из состава Украины. Просто говорили, что как-то средствами будем сами распоряжаться. Поэтому мы ходили. А в состав России мы не хотим. Мы хотим оставаться в Украине. Скажите, почему именно на сегодняшний день возник вопрос о Донецкой Народной Республике? Почему он не возник 20 лет назад, 15 лет назад? Потому что нам начали навязывать свои права по выработке сланцевого газа. А где вырабатывается сланцевый газ, там все вымирает. Это выжженное поле. Мы этого не допустим. Подождите, а кто, снимает? Кто, снимает? кто снимает А вы кто? Я Василий Викторович. А вы кто, а кто снимаете? Мы с Да. Опа, и что мы снимаем? Алло. У вас удостоверение есть какое-нибудь? Отец, уже проверено все. Це мені дзвонить командир взводу 72-ї механізованої бригади Збройних сил України Тимофій. З блокпосту, з якого ми зранку виїхали на Торес. Питає, як доїхали. А потім каже, що увечері по Маріуполю ДНРівці дали команду мене і оператора знайти та ліквідувати. Нас? Я поклала трубку і ледве стримала злість. Чи був у мене страх? Ні. Було обурення. Тепер зрозуміло, чому нас зустріли в Торезі. Явно хтось знав про наш маршрут. Просто зараз вже точки возврата очень жалко. Е -е, Ні, обратно точки возврата, дівчинки. Все. Поділилися запад, восток. Якщо тобі не подобається е жити в Україні, от бери, вещи собирай, забирай, в Росію. Я говорю, подожди. Давай начнем с обратного. Ты хочешь, чтобы я взял вещи и уехал в Россию? Так, Майдан с чего начался? Вы хотите в Европу? Так возьми свои вещи, езжай в Европу, оставь Украину в покое. Мне в Украине нравилось жить. Почему я должен ехать в Россию, если мне в Украине нравится жить? Почему я должен ехать в Европу? Зачем она мне? У меня очень много людей, которые работали в Европе. Там лишний раз не включат воду, потому что дорогая. Там лишний раз не приготовят позавтракать, потому что там дорого это, они кушают хот-доги. Я был там. Это красиво рассказывает, что да, там все, отдыхать нет спора. Отдыхать можно ездить в Россию, в Европу, в Америку, в Мексику, в Японию, как туристы. Приехал в другую страну, отдохнул и вернулся в свою, развивай свою страну. Поделилась наши, ваши. С той стороны наши, ну а ваши там плохие. С этой стороны наши с той стороны плохие. Все, у нас э, Украина уже разделилась. Вот вы опирались на что? Вот на опыт каких стран, там республика, ну, вот, откуда вы брали вот эту, ну основу? Основа, основа у нас одна – создать свою экономику. Не брали, ни, ни с какой стороны пример, а создать свою республику. Факты не не меняются. Киевские сволочи, фунта руки прочь от налародия, от нас, от мирной жизни. Мы хотим воспитывать наших детей. В мире согласие. Наши дети будут намного умнее, исторически лучше подготовлены, подкованы, как мы говорим, чем ваши дети. У вас дети растут моральными уродами. Вы с детских лет забиваете им мозги. У нас новорусья, у нас Россия, у нас русская душа, русские сердца. Если люди все-таки большинство скажут, что вы знаете, давайте это прекратим и начнем находить общий язык после выбора 25 мая. Ну, то есть, если он предложит какой-то общий консенсус, вы, вы пойдете на него? Нет, у нас мы будем держаться своей точкой. Даже если ДНР. дальше будут проливаться кровь, чтобы кровь не, было, кровь. Чтоб не было этой крови.

би ви ні на комуськи не взявалі, такі у вас не вирішить. Почому не мислять масштабами, масштабами всієї країни? Залишатися тут не будемо. Ми їдемо до Донецька. Дорогою не говоримо. Таксист місцевий, а тому підозрілий. Їхати близько години. Камеру вимикаємо, але не прощаємося. Надіюся, побачимось.